Bluetooth-наушники с алгоритмом улучшения басов Bass Wave, активным шумоподавлением до 25 дБ, режимом прозрачности, алгоритмом AI Clear Calls для качественных звонков, поддержкой Dolby Atmos и встроенным тюнером Dirac Audio Tuner, мультипоинтом до 2 устройств, поддержкой фирменного приложения, временем автономной работы до 7 часов на одном заряде, а с боксом до 36 часов. Со всем этим и не только можно познакомиться в рекламе к наушникам под названием OnePlus Nord Buds 2. Но как на самом деле дела обстоят у данной модели, я сейчас вам, разумеется, расскажу. Распаковка. Поставляется эта модель в черно-синей упаковке из тонкого картона. На ней есть изображение модели в минималистичном стиле, название и краткие характеристики. Пакинг неплохой, в комплекте мы имеем бокс, наушники, кабель для зарядки с USB-A на Type-C, комплект силиконовых амбушюр, наклейку и краткое руководство. Габариты бокса 67,8 на 35,5 на 28,9 мм. Габариты наушников 27,3 на 20,7 на 19,5 мм. Звуковод овальной формы, он имеет выступ для удержания амбушюр и обыкновенную сеточку. Его размеры 5,8 на 4,5 на 2,7 мм. Вес одного наушника 5,2 грамма. 7 обзоров в неделю выгружаю, ежемесячно разыгрываю 5 Mi Band 7 серии. За лайк, подписку и комментарий к любому видео. Не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок, там много всего полезного. Мой телеграм-канал личный, там я скидываю результаты тестов до обзоров, и телеграм-канал взаимопомощи. Мы там делимся мыслями по поводу того, какая железка лучше и за какие деньги. Все розыгрыши 30 числа каждого месяца на стриме. Перейдем же к беспроводным наушникам. Полетели. В продаже имеется белая и темно-серая расцветка данной модели. Дизайн бокса от прошлой модели слегка отличается. Теперь мы имеем бокс с закругленными краями. Изготовлен он из матового пластика, качество материалов хорошее, как в целом и сборка. Тактильно бокс приятный и не скользкий. В кармане носить его не совсем удобно из-за габаритов, правда. На корпусе расположили название производителя, LED-индикатор, краткую информацию, кнопку для сопряжения и хорошо оформленный разъем для зарядки USB Type-C. Открыть одной рукой бокс можно, крышка в открытом состоянии фиксируется, что удобно, шарнир пластиковый и люфт у крышки как в открытом, так и в закрытом состоянии небольшой, но имеется. Хлопок звонкий, но не раздражающий. Внутри бокса на матовой поверхности расположили два горизонтальных места под наушники с двумя контактами для зарядки и маркировку Left и Right. Наушники в боксе практически не гуляют, если попытаться их вытряхнуть, то нужно будет постараться. Переходим к наушникам. Внешняя часть ножек у наушников выполнена из такого же матового пластика, как и основание бокса. Внешне плюс-минус то же самое, что и в первой серии. Посадка довольно плотная, из ушей выпирают не сильно. Дискомфорта при длительном прослушивании музыки я не обнаружил. Пассивная шумоизоляция неплохая, если потрясти головой, то наушники не вылетят. Далее, зарядные контакты все так же находятся на основной части, также на корпусе расположили два микрофона на каждом наушнике и сенсорную область. Из тапов на борту плей-пауза, переключение треков, ответ-сброс вызова, вызов голосового помощника, включение-выключение игрового режима, переключение между режимами работы шумоподавления и переключение между двумя устройствами удержанием. Регулировки громкости нет, что, конечно, фейл. На тапы наушники откликаются моментально, одиночный тап на борту, но у меня ложных срабатываний за время использования данной пары не было. Настроить тапы можно в приложении, плюс за то, что можно использовать все команды сразу. Сопровождаются тапы приятными системными звуками. По наушникам оснащены наушники динамическими драйверами на 12,4 мм, диафрагмой с титановым покрытием и магнитами N52. Есть поддержка Dolby Atmos и встроенного тюнера Dirac Audio Tuner, как и Bass Wave для улучшения басов. Диапазон частот стандартный от 20 Гц до 20 кГц, чувствительность 111 дБ. Активное шумоподавление до 25 дБ на борту. Конечно, ANC не в состоянии заглушить громкий звук, но отмечу, что он работает корректно, без какого-либо шума в самих наушниках. Режим прозрачности также имеется, для разговоров с собеседником его достаточно. Ко всему он не раздражающий. Заряд наушников в шторке на смартфоне отображается. По одному наушники работают и переподключение бесшовное. Наушники автоматически подключаются после открытия крышки бокса с ранее сопряженным устройством. Функция OnePlus Fast Pair на борту. Анимация есть, но только со смартфонами OnePlus. Но тут тоже не все так хорошо, так как у меня на OnePlus 10T анимации нет. Мультипоинт до двух устройств в наличии, но не полноценный. Переподключение между устройствами происходит с зажатием сенсорной области. Емкость аккумулятора бокса 480 мАч, полный цикл зарядки занимает 1 час 40 минут. Беспроводной зарядки не завезли. Наушники можно перезарядить от бокса полных 4 раза. Саморазряд у бокса я не наблюдал.
наблюдал, что радует. Емкость аккумулятора одного наушника 41 мАч, полный цикл зарядки занимает в среднем 1 час. Отыграли наушники по моим тестам по кодеку AAC на 65% громкости без активированного шумодава со стоковым эквалайзером 6 часов 34 минуты, что является хорошим результатом. Быстрая зарядка на борту и 10 минут зарядки бокса вместе с наушниками от кабеля дают 3 часа и 10 минут воспроизведения музыки в тех же условиях. Защита от пыли и брызг только у наушников класса IP55. Разумеется, я искупал их в проточной воде, после чего прослушал и проверил их работоспособность. В итоге наушники остались живы, функционал весь работает, звучание не ухудшилось, как и передача звука через микрофоны. Для удобного использования нужно установить приложение Hey Melody. Приложение переведено на русский язык и перевод хороший, но есть слова, которые переведены некорректно. На стартовой странице мы имеем заряд наушников у бокса по отдельности, вдобавок в процентах, но заряд бокса отображается только в случае, если наушники тоже находятся в открытом боксе. Далее можно выбрать режим шумоподавления, перейти во вкладку Sound Master с 4 заготовками технологии Bass Wave, которая работает неплохо. Я бы даже сказал, что в каком-то смысле удобно, так как можно запросто усилить бас или наоборот. Кастомный эквалайзер также на борту. Он шестиполосный и простенький, но круто, что он есть. Да, и наушники на изменение звука откликаются неплохо. В приложении также можно включить-выключить игровой режим, настроить тапы и включить управление камерой, которая не работает у меня. Возможно, у вас оно работает. Обновить прошивку в приложении можно, и мне обновления уже прилетали. Bluetooth здесь версии 5.3, из кодеков на борту стандартные AAC и SBC через 2 стены не отваливались, и фризов я не наблюдал, за что плюс. Задержка на YouTube незаметная, в играх с включенным игровым режимом задержка практически незаметна, играть в целом комфортно. Примеры вы сейчас увидите и услышите на экране. Микрофоны с алгоритмом AI Clear Calls отрабатывают довольно хорошо. Голос слегка искажается, но лютого перегруза нет. Примеры вы сейчас услышите. Пример работы беспроводных наушников, микрофонов OnePlus Nord Buds 2. Я думаю, вы их уже видели, и я их уже видел. Но, несмотря на то, что это те же тапки, только в профиль наушников, которых мы знаем под названием Ace, с другой стороны, они немного отличаются. Во всяком случае, как работают микрофоны, вы сейчас слышите. Звучание. Запаса громкости более чем достаточно. Я прослушивал музыку не выше, чем на 75% громкости. Звучание я тестировал в основном в стоковом эквалайзере под названием «Сбалансированный». Звук с акцентом на плотный бас. Середина имеет неплохую проработку, а высокие звучат четко и приятно. Звучание достаточно хорошо сбалансированное. Глубина присутствует, и напоминаю, что в любом случае подогнать звучание под свои предпочтения возможность есть. К примеру, для себя я использовал предустановки четкость, а функции Bass Wave сделал бас слегка слабее. OnePlus Buds Nord 2 звучат, как по мне, отлично, учитывая свою стоимость. Напишите, у кого они на руках, я думаю, что вы думаете точно так же. Из минусов: нет беспроводной зарядки бокса, нет датчиков автопаузы, нет полноценного мультипоинта, да и в принципе все. Цену можете посмотреть по ссылке в описании к видео, я ее отнесу к плюсам однозначно, потому что они и в ритейле везде есть, и везде за адекватные деньги. Не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок, там много всего полезного. Телеграм-канал взаимопомощи и мой личный телеграм-канал. Всем, кто оставит любой комментарий больше 5 слов под этим роликом, знайте, вы помогаете проекту. Огромное вам спасибо. За просмотр всем тоже огромное спасибо. Резюмирую, OnePlus Nord Buds 2, как по мне, отличный выбор, учитывая стоимость. Я отмечу стабильную связь, игровой режим, практически незаметную задержку в играх, приятные материалы, стильный дизайн, наличие активного шумодава и режима прозрачности, удобное приложение и отличное время автономной работы. Девайсу однозначное да. Добра и удачи вам, дорогие друзья.